На телефон спецлинии милиции поступило сообщение неизвестного мужчины а, о том, что Киевский железнодорожный центральный вокзал, аэропорт Борисполь, аэропорт Жуляны заминированы. У правоохранительных органов есть 45 минут для того, чтобы принять меры. И через 45 минут произойдет взрыв. Для милиции не существует понятия, ложное или неложное сообщение. Все равно э, правоохранительные органы действуют по определенной схеме. Разработан алгоритм, который полностью э, исключает возможность нахождения людей в зоне возможного взрыва. Поэтому эвакуация производится в любом случае. И все вот эти вот необходимые службы задействуются в любом случае. Эвакуировано только по Киевскому железнодорожному вокзалу более 3,5 тысяч людей. Естественно, огромные убытки для коммунального хозяйства Киева и железнодорожного вокзала. Естественно, наблюдается масса, массовое недовольство граждан, пассажиров, которые купили билеты, которые должны следовать местному назначению, а здесь производится эвакуация. Задерживается отправление поездов, прибытие поездов. Оперативными службами Министерства внутренних дел были проведены все необходимые мероприятия и установлен мужчина, местный житель, 34-летний киевлянин, ранее не привлекался к уголовной ответственности, который совершил это правонарушение. Уголовный кодекс Украины предусматривает до 8 лет лишения свободы за подобное преступление. Ну, просто так, подведите масло Хоть да, по, просто масло чтобы его в что чтобы народ наоборот... То есть э, подавшим, а народ, это все наоборот. Заводы типа Я набираю 102, типа бере там, не важно хто там, бере, можкий типа, ну, якийсь з міліції Я йому не буду сповнув, але Аеропорт Борисполь, аеропорт Жуляни, ЖД-Южний, ЖД, ЖД центральний замініром. У вас 45 минут, а те, щоб, типо, щоб через 45 минут ми його взриваємо на <заспоріг> <слабо>. положив... <плату> Да, я, я взяв акумулятор на батарейку <заспоріг> і, і порозкидався і все. No, okay.